Всем привет! Хай, вы на канале Риски. И знаете что? Сегодня я собралась, значит, по обновлению в Адопте снимать видос. Но что-то пошло не так, я телепортнулась тут и как бы попала, что ли, под... Не знаю, все стоят, все нормально. У меня капец какой-то. Я плаваю. И что мне делать? Ну вот, ну вот скажите мне. И чё? Я собралась снимать видео. Сфига ли я плаваю?